Так как нас приучили много кушать, доедать, чтобы тарелка была чистая, чтобы последнюю котлету не оставлять и так далее, у нас выработалась привычка, которая пагубна для нас же. Из-за этой привычки у нас появляются различные болезни с пищеварением, с дыханием, даже которые не относящиеся к пищеварению. От привычки, что у нас осталось, от жадности, тоже привычка, мы хватаем, и чем больше, тем кажется нам лучше, как бы мы будем здоровее, сильнее. И в организме собирается такое большое количество вот этой еды, то есть всего хорошего, что мы туда закинули, что он не может вот от этого всего хорошего избавиться. В том числе он избавляется от этого кашлем.